Доброго здравия! Сегодня выхожу первый раз с такой темой. Вспомнился мультик мне сегодня из детства про чертенка. Там у него такие были слова: люби себя, чихай на всех, и в жизни ждет тебя успех. Хотел эту фразу перефразировать для цигуна на самом деле. Интересная фраза. Люби себя. Первая фраза такая, что надо на самом деле любить себя в первую очередь. Вот чихать на всех, кто как поймет. Здесь вспомнилась мне и вторая фраза. Сундуков как-то сказал, когда я его изучал. У него была такая фраза: не кормите спящих, накормите проснувшихся. Это продолжение к вчерашнему разговору. Что такое спасибо, что такое благодарю, и что такое энергия, и что такое деньги. По жизни мы получаем и отдаем. И получается так, что мы, когда в жизни отдаем больше, чем получаем, мы начинаем болеть. Немногие это понимают. Вот я вот к этому сейчас подвожу эту лекцию. Что такое здоровье? Быть достаточным. Это когда у нас отсутствует избыток или недостаточность. Вот. То есть надо быть гармоничным, чтобы все было в меру. Ну, как еда, скажем, ее можно пересолить, она будет невкусная, любую вкусную еду. То есть, как есть такое выражение, что любое лекарство может стать ядом. Все определяет дозу. Стараюсь говорить глубокими фразами для тех, кто хочет глубоко думать. Кто не хочет глубоко думать, это не для них лекция. Это в плане, что спасибо, благодарю. Нету шпаргалочка. Хотел что-то еще сказать. Наверное, на подумать хватит. Еще выйду.